Здравствуйте! С вами канал Интересные истории. Желаю вам приятного просмотра нашего нового видео. Тамара всегда осуждала тех, кто попадал в тюрьму. Она и подумать не могла, что ее тихого, спокойного Сережу, который мухи не обидят, обвинят в тяжелом преступлении. Изнасиловании, а потом и в убийстве. Тамара всегда мечтала о детях. Она родилась в обычной трудовой семье. Никогда не стремилась к богатству и успеху, как подружки. Тамара мечтала о простом парне, тихом уюте, обычных отношениях, которые подругам казались скучными. «Почему ты не мечтаешь о просто красивом романе?» – спрашивала Анна. «Потому что хочу настоящих отношений». «Успеешь еще замуж», – ответила Тамаре Анна. «Ты будешь счастлива сейчас просто так, для себя. Тебе на что дана молодость-то?» «На то, чтобы начать постоянные отношения. Я хочу настоящей любви и серьезных отношений в семье. Чтобы были дети, а у деток был папа и мама». «Ну что ж, будешь потом жалеть, что не влюблялась, не страдала, не строила романы и не пробовала запретный плод. У тебя есть выбор. И потом, где ты собираешься искать серьезных мужчин? Им же всем только одно и надо. Есть и такие, как мне надо», — ответила Тамара, и больше подруга вопросов ей не задавала. С Павлом Тамара познакомилась совершенно случайно. В квартире поломался кран и вызвали сантехника. В этот день праздновали день рождения Тамары. Она не только надела на себя все самое лучшее, но и приготовила самые вкусные и приятные блюда для гостей. Павел пришел быстро и привел все в порядок. В благодарность девушка не только отрезала ему кусочек торта, но и посадила за стол с гостями. Там была Анна, несколько других парней и девушек. «Расскажите, Павел, о своей жизни. Вы женаты?» – сказала Тамара. «Нет, я учусь в техникуме, просто в свободное время подрабатываю сантехником, как меня научил отец. Но это помогает мне и девушкам цветы дарить и себя содержать». «Вы молодец, Паша, настоящий мужчина, труженик». «А вы красавица», — ответил Паша. «Мне очень приятно присутствовать в твоем доме на дне рождения. Ты великолепно готовишь». «Рада, что вам понравилась наша Тамара», — ответила мама девушки. Так они и стали встречаться. А когда Тамара закончила школу, Паша закончил техникум и сделал ей предложение. Они должны были пожениться в начале лета, как вдруг Паша пропал. А Тамара поняла, что ждет от него ребенка. Пашу искали родственники, друзья, подключили полицию, но никто ничего сказать толком не мог. На 5-й день поисков сообщили, что нашли тело мужчины, который ехал на велосипеде за городом. Оказалось, что внедорожник столкнул его в кювет, и Павел упал в реку, где погиб. Он не мог двигаться из-за сильных переломов, потому не смог спастись. Тамара проревела над телом любимого, и потом ей стало плохо. Когда она приехала к специалисту, тот сказал о беременности. Родители уговорили Тамару не делать аборт и родить ребенка. Так на свет появился Сережа. Очень красивый, добрый и приятный мальчик. «Чем же я буду на жизнь-то зарабатывать, и кто меня возьмет замуж?» – спросила Тамара маму. «Мы тебе поможем. А девушке не обязательно получать образование. Ей достаточно хорошо готовить, одеваться, ухаживать за детьми, и она будет с куском хлеба». «Это как еще? Ведь у меня только и есть что диплом об окончании школы». «Зато у тебя есть прекрасный сын. Меня тоже в свое время взяли с ребенком, так что Денис не твой родной отец». «А расскажи, как это получилось?» «А все было просто. Тогда мне было чуть больше, чем тебе, около 20 лет. Я тогда училась на 2-м курсе института. На мальчиков особо не заглядывалась, но мечтала о настоящей любви, как и все девочки». «Вот как. Не знала». Тогда я была очень серьёзной и слушалась родителей, пока однажды наш институтский знакомый не привёл Сашу. Я как увидела его, так и застыла на месте. Это был блондин с большими глазами, очень красивый и нежный, такой, на котором висли все девчонки.
Но я понимаю, что парень популярный, считала, что нравится он всем девочкам и не особо ценит высокие чувства. А как же так получилось, что вы оказались вместе? Это случилось, когда я ночевала у подруги. Мы тогда отправились прогуливаться по темным улицам, фотографироваться, сочиняя стихи. Хотели показать, какие мы смелые, как на нас напали хулиганы. Неожиданно шел Саша с другими ребятами. Он защитил нас от бандитов. А потом мы вместе смотрели на звезды. Оксана тогда стала общаться с Лёшей, а я с Сашей. Мы не заметили, как остались одни, но там дальше все и произошло. Так мы стали встречаться. Так получается, что он так и не женился на тебе? Узнав о беременности, я все рассказала матери, и она посоветовала мне не делать прерывания. Рожать. Сказала, что найдет человека, который на мне женится даже с ребенком. Я тогда удивилась и не понимала, как такое может быть. Однако, когда я закончила институт и устроилась на работу, мама познакомила меня с Денисом. Оказалось, что я много лет ему нравилась, но он просто не решался ко мне подойти. Я тогда была гордая, сильная, смелая и считала, что меня с тобой никто замуж не возьмет. Но, как оказалось, это не так. Мы сыграли скромную свадьбу, и он сразу же к тебе привязался. Своих детей у нас не было и не могло быть. В детстве Денис застудился и оказался бесплоден, причем очень сильно этого стеснялся. Даже с девушками боялся встречаться, так как считал, что они, узнав о его беде, сразу же убегут от него. Мол, все хотят детей, а я не могу. Вот почему Денис так любит меня. Теперь понятно. Ну, и тебя кто-нибудь полюбит сыном? Напротив, многие мужчины даже женятся не на девушках, а на таких же, как ты, женщинах с ребенком. И очень часто привязываются к ним, как к собственным малышам. Так что не переживай, найдешь ты себе человека. А я думала, что вы с самого начала поженились и любили друг друга, а потом родилась я. Это была просто красивая сказка. Теперь-то ты знаешь свою историю. А что же случилось с моим настоящим отцом? Спросила Тамара. Ты знаешь о его судьбе? Сначала о нем я практически ничего не знала. Очень хотела, чтобы он увидел нас вместе и понял, как ошибся. «И что было дальше?» – спросила Тамара. Мне сказали, что парень уехал в другой город, а потом женился. У него подрастает дочь. Мне стало невероятно обидно, так как я очень сильно хотела, чтобы он тебя увидел. И однажды эта встреча состоялась. Помнишь, как мы поехали в крупный город, где я тебе покупала розовые шарики и мороженое? Такое малиновое, стаканчики. Конечно, помню, это было просто прекрасно. Ты мне еще тогда показывала театр, интересные улицы, скверики и дома. Ты еще тогда в магазине купила очень красивое новое платье. Оно тебе очень шло. Вот видишь, ты все помнишь. А помнишь того мужчину, который тебе красного петушка купил? Карамельного такого, как моя мама когда-то пекла, когда я была очень маленькой девочкой. Тамара кивнула. Так вот, это и был твой отец. Он прогуливался с дочерью Анфисой по скверу, покупал ей мороженое. Мы встретились и стали разговаривать. Он тогда сказал, что струсил, что просто боялся ответственности, поэтому и поступил именно так, как поступил. Он не знал о твоем рождении, я ему сказала, что сделаю прерывание. И хорошо, что ты его не сделала. Тогда бы я не появилась на свет, не родилась, а теперь я вон какая. А потом вы общались с Сашей? Некоторое время мы переписывались, он много рассказывал о себе. Жене он не сказал, что он твой отец, а просто представил меня как бывшую девушку своего институтского друга. Он еще тебе на Новый год прислал мишку, помнишь, такого большого, плюшевого? Конечно, помню. Я его очень любила и засыпала вместе с ним. Так вот, это подарок дяде Саши, то есть твоего отца. Я тогда соврала, что его тебе прислал Дед Мороз. И он и сейчас интересуется тобой и готов тебе помогать. Я ему сказала, что вышла замуж за Дениса. Он считал его хорошим, добрым, ответственным человеком. Они общаются. Вот видишь, хорошо, что ты нашла моего папу. Ну а нам-то с Серёжей что делать? У нас-то отца-то не будет.
Не переживай, вырастем, и найдется человек, который возьмет тебя с сыном. Ты теперь несешь ответственность за его воспитание и судьбу, так что не ищи женихов. Если суждено, то тебе встретится хороший человек. И он обязательно тебе поможет. Спасибо, мам. Вскоре ей медсестра принесла маленького сына. Он родился светленький, с ясными синими глазами. Мама посмотрела на мальчика и сказала: «Он будет очень красивым и станет нравиться женщинам, так что не пропадет, а помощника ты со временем обязательно повстречаешь». После выписки из роддома Тамара год возилась с малышом и никуда не выходила. Ей помогали родители. Мальчик рос здоровым, спокойным и красивым, но слишком был беспокойным и крикливым. Тамара удивлялась его красоте и смышленности. Через время он стал ползать, быстро соображать, хватать игрушки. В это время Тамара устроилась продавщицей работать в киоск. Платили, конечно, немного, но зато она имела возможность заниматься сыном. Женщина работала, много читала, в том числе и полезных советов. К ней часто заходили подруги, но молодые люди не торопились появляться в ее жизни. Тогда Сережа подрос. Тамара стала водить его в детский садик. Сама она устроилась кухаркой на полсмены, затем нянечкой в детский садик. Несмотря на отсутствие педагогического образования, женщину взяли на работу и очень любили и ценили в коллективе. Она любила не только своего Сережу, но и других детей. «Да кто ж тебя замуж-то возьмет?» – отвечала Анна, которая в этот момент училась в институте. «И замужем не была, и ребенка нагуляла. Это моё дело. Меня зато любят, а тебя нет. Ну скажи, при твоих попытках стать красивой, найти человека, ты счастлива?» «Да кого искать, они все то пьют, то гуляют, нормальные мужики вообще перевелись, на вес золота. Ну а мне зачем желаешь такого счастья? Ну так принято, чтобы было как у всех». «Ну вот тебе такие советы и давай», — ответила Тамара. «А я не хочу, чтобы маленького Сережу воспитывал чужой дядя». «Да кто же его гвозди забивать-то научит? Денис, мой папа. Он и так его научит потихоньку мужской работе, чтобы мальчик развивался, разбирался в том, что нужно уметь практически любому человеку. Да, тебе хотя бы родители помогают. А вот если бы я осталась с ребенком, никто бы мне не помог. Ну разве что старая бабка. Так она сама по квартире еле ходит, совершенно за ребенком не успевала. Это у тебя, Сергей, такой спокойный, а вот у моих подружек дети только успевая оглядываться. Орут, бегают, хватают, что попало, с ними никакой вообще жизни нет. «Похоже, что тебе рано думать о материнстве», — ответила Тамара. «Ну зато Серёжа тебе всю жизнь перечеркнул. В твоем возрасте девушки институты заканчивают, потом замуж выходят, а ты все быстро успела». В ответ Тамара улыбнулась и попросила не отвлекать ее от работы. Ей удавалось совместить сразу 3 работы. 2 дня она работала в детском саду, 2 в киоске, а в остальное время готовила на дому, успевая читать при этом маленькому Серёжке книги. Мальчик быстро подрастал. Он был практически правой рукой Тамары. В 7 лет он мог даже вилку на проводе поменять. И даже с течью унитаза справиться. Любил работать, ему нравилось делать то одно, то другое. При этом у парня был удивительный талант, он умел находить общий язык практически со всеми. И уже с детского садика нравился практически всем девчонкам. «Красивый у тебя мальчик», — ответила воспитательница Тамаре. «Хорошо поёт, играет, стихи декламирует, ему бы на эстраду. Вырастет, сам определится, что ему нравится. Хочешь, посоветую тебе подругу, которая руководит драматическим театром. Там детки стихи читают, поют, танцуют, делают импровизированные концерты. Недавно к ним режиссер приезжал из Москвы. Они вместе ставили какую-то постановку, а потом их по телевизору показывали». «Это хорошо. Серёжа, ты хочешь заниматься в драматическом кружке? Там детки танцуют, поют и стихотворения читают?» – спросила Тамара. «Конечно. Ну тогда завтра поедем к преподавательнице на прослушивание. Думаю, там тебе понравится». И Тамара сдержала свое слово.
Преподавательница сказала, что Серёжа многого сумеет достичь, так что ему полезно будет ходить. Тем более, что тут дети не только поют и танцуют, но и читают стихи и читают сказки. Программа показалась Тамаре очень интересной, да и самому Серёже нравилось играть и общаться. Он был добрым, общительным мальчиком, любил самодеятельность, легко. А особенно ему нравилась литература. Так как Тамара работала в киоске, она доставала ему с легкостью различные книжки и раскраски. Однажды перед Новым годом в детский садик пришел Дед Мороз. Он раздавал всем малышам подарки. Серёжа читал лучше всех стихотворения. «Какой ты молодец, мальчик», — ответил дедушка. «За это я разрешаю тебе 2 подарка достать из мешка». «Спасибо, Дед Мороз, но я больше всего хотел бы папу». «Твоё желание обязательно исполнится в Новом году», — ответила Снегурочка. «Если ты будешь таким же приятным, добрым и щедрым мальчиком». Когда Серёжа в первый раз засунул руку в мешок волшебника, то он достал набор редких красивых фломастеров. Когда он достал во второй раз подарок, ему выпала шоколадка. Видя, как маленькая Настенька из бедной семьи едва ли не плачет, потому что ей досталась резинка с простым карандашом, Серёжа протянул ей шоколадку. «Насть, возьми себе шоколадку, тебя родители не балуют». «Спасибо, Серёж», — ответила девочка и чмокнула Сергея в щечку. «Тили-тили-тесто, жених, невеста!» Донеслось им вслед, но Серёжа посмотрел таким не по-детски серьёзным взглядом, что шутники притихли. С тех пор Серёжа не только помогал Насте, но и другим девчонкам. Если ему доставалось яблоко, он делился им с остальными. «Какой же у тебя золотой мальчик, Тамара, умный, воспитанный, добрый и при этом совершенно не забитый. Как ты его воспитываешь?» «Я даже не ожидала, что он такой». «Ну, может, твой муж знает. Мне бы хотелось видеть таким своего ребенка добрым, щедрым, но при этом ответственным и самостоятельным». «У него нет отца. Он погиб, когда мы должны были пожениться». «Ох, сочувствую. Наверное, он был хорошим и очень добрым человеком». «Да, я никогда такого не смогу найти», — ответила Тамара, а на глаза навернулись слезы. Однако мечта Серёжи неожиданно исполнилась. Однажды Тамара убиралась в детском саду, как вдруг увидела, что маленькая Настенька забилась в уголок и плачет. «Что случилось, Настюш?» «У меня мама погибла на машине. Папа остался один. Взялся пить, не могу я так, мне жалко его». «А твои бабушки и дедушки?» «Мои родители из детского дома. Помогите мне, я не хочу идти домой, он опять будет пьяным. Может, вы с ним поговорите, он вас послушает. Вы же с Петькой поговорили, он перестал хулиганить». «Дорогая моя девочка, я, конечно, поговорю с твоим папой, но я вряд ли чем-то смогу тебе помочь». «Ну, вы попробуйте с ним поговорить». «Конечно, только ты не возражаешь, если я приду вместе с воспитательницей?» «Конечно, приходите». Женщины после работы пришли к мужчине. На столе стояла недопитая бутылка белой. Отец Настеньки спал на диване. «Олег Федорович, вот привели Настеньку, а то бы вы ее в детском садике и оставили». Мужчина приподнялся на диване и тупо посмотрел на женщин. «Спасибо, что привели». «Мы сочувствуем вашему горю, но у вас же есть ребенок. Каково маленькой Настеньке смотреть, как отец страдает и спивается?» «Да, я понимаю. Мне тяжело остановиться. Я сам во всем виноват. Я любил Наталью. У нас долго не получалось забеременеть, а потом на свет появилась Настенька. Мы с женой души не чаяли в ней. Я очень любил жену и ревновал ее. Мне казалось, что любой мужик может у меня ее увести». «И почему вы считаете себя виноватым в том, что ее не стало?» – спросила Тамара. «Тогда она вернулась поздно. Была на вечеринке у подруги, от нее я почувствовал запах мужского одеколона. Мне показалось, что она там с кем-то целовалась, и я устроил скандал. Она тогда очень сильно разозлилась на меня, хлопнула дверью, села в машину и уехала.
А на утро мне сказали, что она разбилась на машине. Если бы я тогда не накричал на нее, не устроил скандал, Наталья была бы жива, теперь ее нет. Он машинально налил себе еще стакан, но Тамара остановила мужчину. А вы не боитесь, что малышку отберут органы опеки за ваше пьянство? Вы же мужчина, возьмите себя в руки. Тут в дверь вошел другой мужчина, похожий на Олега, но только трезвый и без следов алкоголя. Мужчина был прилично одет. «А чего у вас дверь опять открыта? Брат, ты опять напился?» «Федя, я погибаю. Как Наташа вспоминаю, так дурно становится». «Иди в церковь, пойди к священнику, покайся батюшке. Ты посмотри, на кого ты похож. На что приходится твоей бедной девочке смотреть, которая и так потеряла мать? А вы кто?» Он повернулся к ним. «Мы нянечка и воспитательница из детского садика», — ответила Тамара. Настенька плакала и не хотела домой возвращаться, вот решили помочь девочке. «Спасибо вам, милые дамы, а то я уже устал с ним бороться и ему доказывать. А как вас зовут?» «Тамара». «Светлана Васильевна». «Разрешите, я угощу вас кофе с конфетами. Мне на работе дали премию, решил отметить с братом, но в таком состоянии. Он что, мне просто страшно на него смотреть?» «Не откажемся». Они долго еще болтали о жизни. Тамара рассказала о себе, как и воспитательница. Она чувствовала, что все больше нравится Федору. Когда они собирались и уже надели пальто, Федор ответил: «Мне бы хотелось еще раз с вами встретиться. Посмотреть на маленького Сережу, просто поговорить о жизни». «Мне тоже». На следующий день они решили прогуляться по городу. Федор начал рассказывать о себе. «Нас у матери было двое. Олег был младше, я старше. Мы жили в полной семье, но потом погибли родители. Нас отправили в детский дом, и мне поручили заботиться о младшем брате. Потом нам достались отдельные квартиры. Я поступил в институт, начал заниматься научной работой, а мой брат стал заниматься бизнесом, а потом женился». «Вот как. Я даже и подумать не могла, что у него может быть своя работа и собственный бизнес». «Ну вот так. У них с женой потом родилась девочка Настя, но вскоре бизнес пошел в убыток. Я говорил Олегу, что нужно устроиться на обычную работу, не браться сразу за большие проекты, но он меня не послушал и в итоге оказался должен бандитам крупную сумму. Пришлось практически все продать. Вся семья постоянно жила в большом страхе, но сумму выплатили, и они отстали». «А куда он потом на работу устроился?» «Он тут телефонами торговал, тут занимался в сетевой компании косметикой. Много чего перепробовал, но особой прибыли не было нигде, хотя Наталья с Настей не голодали. Жена тоже работала, но потом погибла. Он стал переживать, никогда раньше не пил и начал в рюмку заглядывать». «А что же будет с Настей, если его лишат родительских прав?» «Я думаю, что он остановится. Просто после горя прошел всего месяц». «Но он такой пьяный был. Обычно алкоголиками становятся те, кто раньше никогда не пил». «Ну что ж, тогда придется мне оформить себе Настю. Тогда мне нужно жениться, а подходящей женщины я пока себе не нашел». Все девочки мечтают о любви или семейном счастье. Думаю, если поговорить с ними, то можно найти себе добрую и порядочную девушку. Да им всем нужны только любовники и шмотки. Это потому, что они боятся потерять внимание любимого человека. Чаще всего самые раскрашенные и вызывающие девицы ранимые и боятся, что их парень бросит. Поэтому они и одеваются как дамы легкого поведения. А вдруг милый к такой переберется? «Не знал. А почему тогда они все такие меркантильные? Нужны большие деньги, рестораны, кафе. Делаешь широкие жесты, а потом девушка этого не ценит и бросает». Женщинам больше, чем мужчинам, хочется необыкновенных эмоций. Им хочется не просто подарков, а чего-то яркого, осмысленного, чем потом можно похвастаться подружкам. Ну и, конечно, есть те, кто панически боятся трудностей и бедности. Поэтому такие девушки обычно начинают копировать звезд, одеваться как богатые дамы для того, чтобы привлечь к себе внимание и выглядеть красиво. Ну теперь я понял. А то считал, что девушки все доступны и слишком вызывающие. Я хочу найти себе скромницу, которая бы любила меня.
Для тех, кто ценит семейные отношения, вы идеальный вариант», — ответила Тамара и даже немного всплакнула. «Моего Пашу напоминаете, который погиб. Мы должны были пожениться, а он пропал накануне свадьбы». «Сбежал?» «Да нет, просто он должен был ехать в другой город. Никто и не думал, что он осмелится отправиться туда на велосипеде. В итоге он погиб, а я осталась беременной. Так на свет появился Серёжа». «Да, грустная история. А вы мне очень понравились. Может быть, будем встречаться или даже жить вместе?» «Да, без помощника мне трудно. Может быть». Немного повстречавшись, они съехались и стали жить вместе. Серёжа очень обрадовался Феде. Они очень хорошо сдружились. Родителям Фёдор тоже понравился. Но счастье было недолгим. Вскоре Тамара заметила, что вместе с отцом Насти Федя и сам начал прикладываться к рюмке. Сначала она терпела, но потом поставила условия. «Федя, ты сам говорил, что мужчина быстрее спивается, если раньше не пил. Зачем ты стал выпивать вместе с братом?» «Я просто хотел ему помочь, но он мне налил, и я не посмел отказаться». «Так вы вдвоем сопьете, что и скажу Серёже, он же все это видит». «Говори, что хочешь», — равнодушно ответил Фёдор. «Ну нет, пьянство я терпеть не намерена», — ответила Тамара. В ответ Фёдор молча собрал чемодан и ушёл. Вскоре его брат, испугавшись органов опеки, пить перестал и женился. А Фёдор погрузился в алкоголизм с головой и потерял работу. Они поменялись ролями. Тамара же сама растила Сергея одна. Он рос спокойным и добрым мальчиком. Больше Тамара не искала мужчин для совместной жизни. Она работала там же, где и раньше, но с годами её родители стали слабеть, и ей пришлось уволиться из киоска. Прожить вдвоем с сыном на зарплату нянечки в детском саду было непросто. Тамаре пришлось готовить еду богатым людям, чтобы хоть как-то существовать. Ей становилось очень трудно. Сергей должен был закончить школу и поступать в морское училище. Он хотел служить в море, так как морская стихия его очень привлекала. «Может быть, ты в театральное поступишь?» – спрашивала Тамара. «А зачем? Настоящий мужчина должен заниматься морем, жениться, потом заниматься семейными отношениями». «Ну, ты талантлив. Звезды ничего не делают, а деньги лопатой гребут». «Успею еще», — ответил парень. «А сейчас нужно приобретать мужскую профессию и становиться моряком. А блистать я всегда успею, тем более что мужчины востребованы на сцене в практически любом возрасте. Так что, мамуль, не волнуйся. Все будет прекрасно, и я сумею достичь поставленных целей». «Хорошо, сынок, я тебе доверяю». Приближался выпускной вечер. Серёжа ничего не рассказывал о своей личной жизни, и Тамара решила, что он еще не интересуется девушками. Однако на вечере одноклассницы привели свою подругу Лизу. Сергей никогда не обращал внимания на слишком красивых девушек. Однако он был поражен, когда встретился с незнакомкой. Длинные волосы, большие глаза. Ей требовалось минимум косметики, чтобы смотреться красиво. «А можно с вами познакомиться?» – ответил Серёжа Лизе. «Конечно, я Лиза», – сказала девушка. «А я Серёжа. Хочешь, пойдём завтра на речку? Там такие красивые места есть, где можно сделать фотосессию». «Может, в другой раз?» «Ну, тогда давай прогуляемся просто по вечерним улицам. Я покажу тебе любимую дискотеку, мы вместе потанцуем». Это было первое свидание в жизни Сергея. Он договорился вечером встретиться с Лизой, которая пришла на свидание в коротком провокационном платье с прозрачным верхом. «Какая ты красивая», — отметил Сергей, но во взгляде девушки читалось нетерпение. Она явно хотела чего-то большего, но молчала. «Только красивая?» — кокетливо переспросила Лиза Сергея. «У меня просто нет слов». «Тогда докажи это делами». «Да как я тебе докажу-то?» «Смотри». Они зашли в укромное место, и девушка начала приближаться к Сергею. Он и сам не заметил, как они разделись и переспали. Лиза говорила, что это прекрасный парень, не такое у них в первый раз в жизни, но как только все закончилось, настроение ее поменялось.
Что ты сделал, бесстыжий? Ты понимаешь, что ты меня сейчас совратил? Ну, мы же любим друг друга, вспомни, как ты только что говорила, как нам прекрасно и хорошо вместе. Тебе послышалось. Ты меня изнасиловал. Я на тебя подам заявление в полицию за то, что ты сделал, сказала Лиза, отвесив Сергею пощечину. Но ты же сама начала раздеваться. А тебя никто не просил приступать к тому, что ты сделал. Это все ничего не значит. Я этого не хотела. Сергей кинулся догонять Лизу, но девушке и след простыл. На вас поступило заявление об изнасиловании гражданки Кудряшовой. Вы что делали вчера вечером? Гуляли, честно ответил Сергей. А вы знали, что за изнасилование несовершеннолетней вам грозит реальный срок? Нет, но она сама меня совратила. Более того, говорил строгий полицейский, вчера Лизу нашли мертвой около дискотеки со следами удушения. Вы изнасиловали ее и убили. Я этого не делал. Да, близость у нас была, но она сама меня соблазнила. Я это слышал уже много-много раз от многих людей, так что нечего притворяться. Если хотите смягчения наказания, значит, пишите чистосердечное признание в том, что натворили. Я не буду ничего писать, я не виноват. Хорошо, но теперь вы будете находиться в изоляторе до выяснения обстоятельств. Когда Тамара узнала, что сына собираются посадить, то разревелась. Удар подкосил ее в прямом смысле слова. Денег на адвоката у нее не было, и она решила пойти к родителям Лизы, но те отказались ее слушать. Мать девушки накинулась на нее и готова была растерзать Тамару. Никто не мог ей помочь из близких. Сергею дали 10 лет. Никто не хотел слушать его оправданий. Тамара проклинала Лизу и того, кто убил девушку поздно ночью. Она плакала, но сына от тюрьмы было не спасти. Арест окончательно сломил женщину. В тот год один за другим ушли из жизни ее родители, поэтому Тамара была еще более несчастна. На работе ей помогали, но она чувствовала себя плохо. «Поехали со мной на Черное море. Я вижу, что тебе очень плохо», — сказала заведующая садиком. «А кто будет кормить сына? Я раз в неделю передаю ему передачи», — спросила Тамара. «Там их кормят очень хорошо, а тебе нужно привести здоровье в порядок», — ответила женщина. «Постараться справиться с переживаниями, иначе ты совсем можешь сойти с ума. Давай, решайся». «Нет, Валентина Васильевна, у меня сердце будет не на месте за сына. Бедный мой мальчик попал на зону из-за какой-то вертихвостки. Там же такие бандиты, уголовники сидят. Он у меня и маты никогда не слышал. Они его будут избивать, издеваться над ним. Ну а что ты можешь сделать в такой ситуации? Биться головой о стену? Жизнь продолжается». «Но я ее не хочу», — сказала Тамара. «Ладно, что с тобой спорить? И все-таки подумай над моим предложением». Тамара все же согласилась. Она решила, что отпуск поможет ей собраться с силами, тем более, что Валентина оплатила путевку. Муж у нее был очень обеспеченный, который согласился оплатить им путевки вместе с расходами. Однако Тамару не радовали ни пальмы, ни магнолии, ни лазурные волны. Она очень страдала. Такая жизнь не могла сказаться на здоровье. Через 7 лет она заболела и получила инвалидность. Сыну оставалось сидеть еще 3 года. Тамара почувствовала, что умирает, однако, закрывая глаза и прощаясь с миром, она верила, что в ее жизни все-таки будет светлый луч. Однажды в дверь тихо постучали. Она была открыта, Сергей вошел в аккуратном костюме, рядом с ним какая-то была девушка. «Серёжа, сынок, как же я по тебе скучала, как тебе удалось освободиться досрочно?» «Меня откупили», — ответил мужчина. «Расскажи, как это случилось?» «Это случилось еще 5 лет назад. Когда я попал в тюрьму, то понимал, что ты мне вряд ли сможешь помочь. Даже условно-досрочно высвободиться не получится. Там я много раз пытался написать твоему отцу Александру, но никак не мог его найти. Тогда мой сокамерник помог мне это сделать, и я его разыскал. Рассказал о себе, о проблеме, о том, как попал в тюрьму. Он нанял своих людей, и меня выпустили.
А дальше я понимал, что с такой биографией мне трудно будет найти себе работу. Я поступил в армию. Быстро получил должность, какая мне была нужна, и вскоре стал получать довольно крупные деньги. Саша помог мне потом перебраться в бизнес, и тогда я стал работать, даже квартиру себе купил. А как же я? Ты ведь же мог меня предупредить о том, как у тебя все складывается, чем ты занимаешься, как живешь, я же переживала. Я писал тебе несколько раз, но из-за службы я не мог к тебе приехать. Когда я занимался бизнесом, то мне пришлось начинать с нуля и контролировать практически каждый шаг своих друзей и знакомых, с которыми я работал. Бизнес – такая сфера, в которой нельзя просто так оставлять все на самотек. А что за девушка рядом с тобой? Это Лиза. Мы с ее братом дружили, и теперь я на ней хочу жениться. Но я больна, а кто мне поможет-то сейчас? Доставай выписку со своим диагнозом, сейчас будем разбираться, попросил сын. Он показал его девушке. Оказалось, что Лиза только что окончила институт, отучившись на онколога. Лиза рассказала Тамаре, что нужно делать. «Какая она красивая», — сказала Тамара, глядя на Лизу. «Очень рада, сын, что тебе так повезло. Еще и с медицинским образованием. Мы сразу поняли с Сергеем, что любим друг друга и что нам стоит быть вместе. Правда, сначала я боялся. Та же внешность и то же имя. А вдруг она окажется такой же обманщицей, и потом я буду опять мотать срок за близость. Глупенький, ты прекрасный мужчина. Добрый, ответственный. Мне очень жаль, что тебя оклеветали. Я сразу поняла, что на плохие поступки ты просто не способен. Так что мне пришлось потом долго доказывать искренность и честность своих намерений. А вас мы на ноги поднимем. Спасибо, мои родные. Лиза заставила Тамару пройти снова обследование. Она скорректировала лечение, а потом они с Сергеем подали заявление в ЗАГС. Вскоре у них родилась маленькая Алена, которую родители очень любили. Тамара нарадоваться не могла на своего сына, у которого бизнес развивался в соседнем городе. Он возмужал, стал более сильным, ответственным, а вечерами любил играть на гитаре и петь. Ему удалось даже в тюрьме выиграть в нескольких конкурсах самодеятельности и подружиться с влиятельными и творческими людьми. «Как жаль, что тебе пришлось попасть в тюрьму, и все хорошее не случилось намного раньше», — сказала Тамара. «Но зато благодаря тюрьме я понял жизнь по-настоящему. Понял, что из чего бывает, что чем заканчивается, кого избегать и с кем дружить. Этот опыт сейчас помогает мне и в бизнесе, так что я отлично разбираюсь в людях. Я очень рада за тебя, мой сынок. Мне бы очень хотелось, чтобы ты никогда не болел, чтобы ты не страдал и чтобы у тебя все было отлично. Наверное, с небес тебе Паша помогает». «Да, хотя я ни разу его не видел», — ответил Сергей. Тамара достала из старого фотоальбома фотографию Павла. Это единственное, что у нее осталось. «Вот, посмотри, каким был твой отец». На фото красовался парень почти такой же, как и Сережа в юности. «Господи, как вы похожи! Прямо одно лицо!» — ответила Лиза. «Наверное, если бы Павел дожил до этого дня, то сам бы удивился. И никогда бы не бросил семью. А где его родители?» Они уехали отсюда, не выдержав ситуации. Все им напоминало о сыне, поэтому после похорон они продали квартиру, и теперь я не знаю, где их искать. «Для этого есть социальные сети. Назовите их фамилию, возраст, инициалы», — сказала Лиза, и Тамара назвала. Через неделю они уже общались вместе, а потом все-таки приехали к Сереже с Лизой. Тамара-то была гордая и в то время не сказала им ничего о своей беременности. Они очень обрадовались своему внуку. И теперь у Тамары была дружная, большая и очень веселая семья. Большое спасибо за просмотр. Ставьте лайки, оставляйте комментарии и подписывайтесь на канал. А также можете поделиться данным рассказом. До новых встреч!